звісно, але, здається, на тебе це не діє. Національного олімпійського комітету Украины. мне очень приятно, вы знаете, посмотреть на вас, ваших спортсменов, и вы на не каждый из вас знал, что кто-то из них уходит по школе, никто кто -то не знал, что он такой чемпион. Давайте пожелаем вам дальнейших успехов. И вам сегодняшним участникам участник, это мероприятие победы. И вы знаете, гости, как правило, не приходят без подарков. И мне сегодня хотелось бы вам для школы подарить вот литературу вот такую и мечи. Андрей Петрович будет добр. Добрый добры подарить. А сейчас просвещаем спортивную линейку нам груз Дубенко Олег и Молдавчук Ганна. Встречайте их. Здравствуйте ребята. В первую очередь хочу посмотреть вас за то, что меня пригласили. Немножко расскажу о себе, каким видом спорта я занимаюсь, ну и как я вообще попал в спорт. Значит, я, меня зовут Олег Зубенко. Я мастер спорта международного класса по боксу. Я являюсь членом национальной сборной команды Украины. За это время я выступал на различных соревнованиях. В частности, я стал призером на чемпионате Европы. Также очень часто становился призером чемпионатов Украины и различных международных соревнований. Также очень часто Езжу за границу, выступаю. Вот буквально послезавтра уже буду ехать на сборы в Львовскую область. После чего, 15 15 дней сбора у меня будет поездка за границу. То ли в Ирландию, то ли в Азербайджан, Армению, я еще не знаю. Тренировочный состав решаю. Поэтому боксом я занимаюсь 9 лет, а спортом, в общем, 15 лет. Как я попал в спорт? В 6 лет отец меня, маленького совсем привел на гимнастику. Занимался гимнастикой около трех лет. Тоже выступал на соревнованиях. Был такой же маленький, как вы. Завоевал медали, грамоты. Но буквально спустя трех-четырех лет я решил заниматься больше, скажем так, спортивными единоборствами. Занимался я и карате, и рукопашным боем, и кикбоксингом, и дзюдо. То есть перепробовал много э, различных видов спорта, но остановился э, на боксе, потому что э, бокс — это, в первую очередь, спорт, который э, дисциплинирует, он формирует характер, и я считаю, что каждый, молодой человек должен уметь понять себя в любой сложную Поэтому занимайся боксом на стадионе «Спартак» возле кинотеатра «Юбилейный». Все желающие, кто хочет заниматься, кто хочет иметь постоять за себя, милости прошу, приходите. Детям до 16 лет они занимаются у нас бесплатно. То есть коллектив у нас отличный, тренера учат не только, как говорят, на те, махать руками. В первую очередь они формируют дисциплинирует человека и развивает не только физически, но и духовно. Поэтому занимайтесь спортом, ведите здоровый образ жизни. Если не получается ходить, то даже буквально, вы знаете, утром перед школой вы встаете, можно заняться обычной утренней гимнастикой, обычное отжимание, разминка. Это все будет только вам на пользу. Будете поддерживать организм в том числе. Поэтому занимайтесь, будьте здоровы приходите, всегда будем рады видеть вас. Спасибо. Здравствуйте, меня зовут Анна Мадовчук. Я занимаюсь тайским боксом, а также гигбоксингом. В спорте уже три года до тайсного бокса занималась легкой атлетикой, также была других. Байка, который находится на Восточном. Рада буду всех видеть вас. Там же тренера очень хорошие, коллектив также очень хороший. Занимайтесь спортом. Будьте здоровы. Было, конечно, один раз, изначально, когда я начала заниматься тайским боксом, были поражения, было их достаточно много, но хотелось выигрывать. Дальше, да, я продолжала заниматься, потом выиграла один раз, и оно пошло, пошло. Скажите, пожалуйста. Ну, конкретно после проигрыша, когда что-то не получается, когда тяжелее всего, хочется ну, уйти из спорта, потому что думаешь, что это не близкие люди, которые окружают тренера, родители, друзья, они э, всячески поддерживают, и поэтому мы еще до сих пор тут и показываем хорошие результаты. Ребят, можно я отвечу на этот вопрос? Как раз таки он мне очень понравился, я не выдержал, но и стану. Вы знаете, хотел ли я брос миллион раз. Каждый раз, когда мне становилось тяжело, я думаю, все, вот это последний год и больше нет. Никакую, я больше не занимаюсь, надоело. Да, я еще чуть-чуть потерплю. И вот так вот за годом, это на протяжении 12 лет сборной команде Советского Союза. Каждый год бросал. Скажите, пожалуйста, в чем залог вашего успеха? Ну, в первую очередь, любой спорт это тяжелая работа, ежедневная. Поэтому каждый день надо Собой, если вы хотите достичь каких-то высоких результатов, то, естественно, надо каждый день работать. Если для себя ходить, то можно, скажем так, не нагружать особо организм, просто тренироваться в свое удовольствие. А вообще каждый день двухдневные, трехдневные тренировки — это три раза в день, то есть на сборы я уезжаю, три раза в день мы тренируемся, каждый <свас> <кос> ну, в итоге выиграешь. А также это поддержка близких. Это родители, это тренер, это команда, это сборная. Все поддерживают по мере. Дякую вам А у вас не То есть первым никогда нельзя начинать, надо стараться от конфликтной ситуации уходить, ну, скажем так, мирно, то есть без драки, стараться уладить э, словесно. Поэтому надо только так. Конечно,